Зараз будемо говорити о том, що ми на що не вемся звикнуть. На словенську ніде не будемо ведеть, не докажемся звикнуть на одну вец, на таку вельми зглашну реакцію многих, ай наших читателів, ай ширше повім словаков, на на неприємні удалості, споєні за словенську політику, з удалостями в освіті і так далі, ту злашну реакцію би сам пописав, ако така є, причо є злашна при мене, асі при ту же, же така-то реакція в Руську, откел не же по Хансенсу русский списыватель с многими читателями, а я патрим, а и там патрим, а и будем патрить, мислим, что нужны. В русскую такая-то реакция самовражедна, которую вело словаков продукует. Та реакция е, же мы сейчас будем просто состяживать, нарекать. То есть такая женская реакция, же будем состяживать на живот. Эй? Že budeme stále prekvapení aj tu nám zvýša dane a my budeme kričať a nám zvýšené dane. A tu nám zvýša odvody a nám zvýšili odvody, čo si to dovolil. A tu Maďari povedali, že vraj chcú zautočiť na Slovenske, na Slovensku budeme a čo si to dovolil a tak ďalej. Toto, ja skúsim to popísať takým obrazom, ktorý stále mi proste sa rysuje popri tomto. A možno tento obraz bude napomocný pre niektorých z našich divákov, aby zmenili svoje správanie sa. Priateľe, je nezmysel narikať. Je nezmysel stále kričať, čo si to dovolí, čo sa opovažuje a tak ďalej. To sú nezmyselné reakcie s dôrazným. Vy strácate nejba čas, vy strácate možnosť niečo meniť, niečo stihnúť, niečo spraviť a tak ďalej. Lebo tá situácia je asi takáto, alebo inak poviem, stačí proste sa objaviť niečo a nejde 100, 800, 1000 nahnevaných odoziev proste čitateľov a zase tento si to dovolie a my budeme o tom forflight, budeme a on to dovolie a zajtra on dovolil si niečo iné a budeme zase kričať, že si dovolil niečo iné. Je to iracionálne, by som povedal, taká reakcia, ktorá dovolí človeku možno, ja neviem tak liečiť akože svoje problémy alebo svoj smutok, jej, keď niekto mi niečo robí, tak budem asi robiť niečo jemu, nie že budem, tak sa správam. Ale skúste taký obraz. No, poviem najprv, ako taký malý historický anekdot. Ja som mal tú čest poznať človeka menom Nikolaj Nikolajevič Jakovlev. Bol to popredný sovietský historik, amerikanista, priateľ môjho otca, tak starší od môjho otca, takže nemôžem hovoriť, že bol priateľ, ale mal som možnosť s ním hovoriť niekoľkokrát. Až po jeho smrti sa zistilo, že on bol blízky človek, akože veľmi vplyvným ľuďom v Sovietskom zväze. Jeden z nich sa volal Jurij Andropov. Ale Nikolaj Nikolajevič Jakovlev bol mimoriadne vzdelaný, nadaný historik a napísal veľa kníh o prezidentoch Spojených štátov. To sú o Spojených štátoch písal. V sovietskú dobu to tak bolo to z pozícií, by som povedal, tých sovietských oficiálnych, ale boli to nadané knihy, ktoré stále sa kupujú, stále sa predávajú už 10 ročí. 10 ročí ich tlačia, lebo sú kvalitné knihy. A v jednej z nich bola popísaná situácia počas vojny za nezávislosť Spojených štátov, keď za Washingtonom prišla jedna mladá žena, mniška, a povedala, že ona sa dostala do rúk vojakom. A že vojaci ju znasilnili a bolo ich 18.
А вона що прийшла стенжувати Вашингтону, я повідала, аж і так, то вже, вже теж ма самозмоцнення, ось на свояку, так хвала Богу, мама, то сильне здрав'я, сосом, то хвала Богу, знесла. Але вони си доволили забрати мой облюблений в рушкині, то є молитвенник. Гей, акоже в ніякій кожі, я не знаю, то є то по-словенськи, повідомо, що є то Біблія, що є то... Не, не хочу, що молить слово, гей. Мой облюблений книжку си доволили забрати. Гей. А на то-то прийшла сестежа. То зостало в діїнах, як такі історичні анекдоти, познаю америчані, познаю дала люди, а си са то і стало. Але зараз ми се вратимо до нашої ситуації. Не треба се справити, як тато Мнишки. Не треба се справити, як, ще то повім пресніше, як вояці се вторгли до міста, його обсадили до неприятельського міста, хитили на вулиці жену, младу жену, симпатичну. А вони пресні вели, що з ним хочуть справити. Але зараз си представьте реакцію тієї жени, яка, як вона мав себе там під себе заховати, так буде розміщати себе у єдному, як тото пережити. Хей? Як це пережити? А си мислим, що вечина жен так і розміщала, і буде розміщати подобні ситуації. Але зараз си представьте реакцію, коли вона са постави так гордо оповідь, що? Що си то хочу доволити? Що ви доволюєте ви, ви, якось, злі люди, гей, бояться цудзі армани. Чо си то доволюєте? Не дай Боже, хочете мені украднуть мій гребень просто, або годинки, а так далі. Лен само поважте сама доткнути. Тото, тото має несмірні дражді, приятелі, я мислим, що то є зла реакція на цілком похопительну банальну вец. Не треба кричати, що лен само поважте, чо си то доволюєте, а так далі. Доволюй си то, що можу си доволити, треба то похопити. Но єднодухо така є ситуація. Таких владарів ту моментально маме. Владарів, сильно поведене, маме настерчене постави, які доволюй си то, що сьогодні доволюю, а є абсолютна страта часу нарікати, просто застяжувати, ніяко так, як викрикувати і так далі, то будете в ситуації тієї жени, яку йду общаснити, не знаю, ціле чата тих вояків, і вона стала не хапи, що се діє, і кричить о тому, що ніх не заберу їй просто облюблені, я не знаю, годинки, і там не йде годинки, йде о живіт. А то-то хцем, можна не вельми сувісло, але преце, тенто образ хцем, аби вам зостав просто перед вашими очами. Не треба, та рада є єднодуха, найлепше би було, аби то дівче се не достало до рук тих, хто вояко. При то то дівче вояко, може, єднодушки обсадили то неприятельське місто, так нікого си там уловить, гей, але при то та дівча конкретно би було найлепше, аби са там не достало, але воно са достало. Ну, а зараз чи сме в ситуації, якоже близькій тому, ако то дівча включене неприятельськими вояками. Коли говорим сме, мислим зараз, якоже většину обчанов Словенської Републіки, вратане себе, си мислим, що до určitej міри ано. Єднодухо маме так звану еліту, яка се справа неприятельски. А не є то вінінка, не є то нічого міморядне. Са то става в діїнах до неконечно. Єднодухо є там акасі синусовіда, яко са говорить в Біблії, що є час розгадзувати камені, а час збирати камені. Ми сме в тій последній фазі розгадзування каменю. Гей, ktoré akože metaforické rozhadzovanie kameňov, ktoré vyústilo do rozkradania majetku národa. No rozkradanie, to hovorím pre jednoduchosť, vedecky a pekne sa to nazýva privatizácia, ale výsledkom je, že národ, konkrétne slovenský národ, prišiel o veľkú časť svojho majetku
Може прийти у землі, може прийти в екзистенцію і ще раз, приятел, а каже, ніч міморядна на тому не є. Каждый народ, каждый человек состоятава в животе за ситуацию уже может прийти. У мая то не каждый, но так скоро каждый. Может прийти свободу, а живота так далее, стало состоит у животе. Так же, треба состаточно в очи тому поставить, а размышлять, как жить, нич иной не застава. Нич иной не застава. Я сам вела кратушом в року 2000. В року 2000 сам видал книжку Павлова. Что тут треба позвонить, час с радцом. Где сам то метафорически пописал, это такая ако подобизнь. А оно же имя в добе, кед то с радцовство, ту конкретнее, еще раз треба ту упреснить, ту конкретнее на словенство. Превлада. Не это первый крат, не это последний. Jednoducho, tá tendencia vývoja spoločnosti je taká, že áno, že to zrácestvo prevláda nie iba na Slovensku, to môžeme rozšíriť na Európu, to môžeme rozšíriť na Ameriku, môžeme povedať, že v Rusku sa stala obrovská zrada a tak ďalej. Keď budeme hovoriť o Číne, tak tu by som už tak sa pozastavil, by som povedal. Okay? Takže niekde prevláda zrácestvo, je to tak, ako teraz sa kazí klíma, tak no taká je situácia, áno. Áno. Teraz zradcovia, teraz to znamená posledné 10 ročia, zradcovia myslím pod zradcami, myslím konkrétne ľudí, ktorí sa dostávajú k moci, sa stávajú vladármi a ten svoj národ jednoducho nie je pre nich prioritou. Sa to stáva. No jednoducho sa to stáva, je to akože, ešte raz je to takáto, to skúsim tak nakresliť sinusoide, hej, že príde čas, príde kríza, prídu vojny, buď sa nájde nejaká nová, v úvodzovkách, ili to nové vodcovia, ktoré tom národ niekde nekam vyvedú, hej, alebo sa nedájde a národ zanikne, národ je živý organizmus. Zanikne krajina, zanikne národ, tak ako niekedy vznikol, tak niekedy musí vzniknúť. Dobre, ale od toho, že my teraz budeme sedieť, plakať a hovoriť, že jaj, ako to ťažké, zle, no a čo to mení? Nemení nič, takže nič nám iné nezostáva, ako statočne pozerať okolo seba a rozmýšľať, čo robiť. Tak.